18 февраля. В парнике ничего не замерзло. Очень сильная влага. И я решила посадить горчицу в лунки. Вот здесь я уже посадила. Прямо много-много горчицы. Земля прямо теплая. И травка зеленеет. В общем, после зимы прям как настоящая весна сейчас в феврале. Так, здесь вот я сделала. Сейчас еще вот те лунки под банками посажу. Вот. Еще мне надо лук сегодня посадить. То я его замочила в марганцовке. Надо обязательно, не знаю куда. Наверное, все-таки в парнике. Сейчас вот доделаю с горчицей. Вот семена горчицы. Ну, не знаю, в марте обещают морозы. Но горчица, может быть, выдержит, если она зайдет. Если что, приеду, укрою. Сейчас пока укрывать не буду. Раз вон здесь одуванчик. Все зеленеет прекрасно. И горчицы ничего не будет. Тем более земля прям я трогаю, прям теплая. Они вообще не замерзшие совершенно. Вот. Сейчас доделаю. Ну, вот здесь сейчас покажу. Вот я банку убираю с водой. Вот так вот кладу, чтобы, если не плотно, чтобы вода не вытекла. Так. Вот я здесь немножечко рыхлю. Вот здесь даже видно ход крота. Они здесь, конечно, зимовали. Так, вот я немножечко рыхлю. Влажная земля прям. Так, и прямо целую горсточку вот так вот. Раз. И сажаю горчичку. Вот. Тепло, хорошо здесь. Вот еще две сейчас осталось. Надо еще черешню обрезать. Сливу обрезать. Грязь убрать. Какой красивый орех весь в сережках. Весь в сережках. Погода, конечно, сегодня дурацкая. Небо с проседью, а дождь идет. На красном сережке. Я, конечно, еще улыбой. Хотела костер сжечь, но убивали. Наверное, не получится. Дождь периодически сильно идет. Ой, ну небо просто прелесть, сказка весенняя. Может быть, и пожгу костер, если тучи эти пробегут. Так, смотрю. Вот куда мне посадить лук? Самую мелкую фракцию отобрала. Это сторон. Он мне в том году очень понравился. Посажу куда-нибудь, ткну. По тому краю у меня уже посажено с осени. А вот здесь, наверное, посередине посажу. С боков. Сейчас куда-нибудь ткну этот лучок. Ой. В общем, здравствуйте, грязные руки. Работы начались огородные. Значит, посадила я лучок по этому краешку. Земля в дорожке холодная. Что значит, под бутылками-то она прогревалась. Ну, вот так я посадила, но для лука это не критично. Вот, и здесь палочка, это здесь я закончила. Закончился у меня лук. Вот еще тут. Ой, вот тут вот еще. Так, ну ладно. Вырастет. У меня еще есть отборный севок. Попозже посажу уже в грядки. Вот. Хотела еще посадить зелень, но не буду. Не буду. Пойду костер разжигать. Вот. Разжегся костер. Дождь идет. То идет, то не идет. Но вот благодаря вот этой вот растопке коробка мотыец поддерживается огонь. Это самая лучшая растопка. Вот я вожу из города. Вообще бумагу вожу. Я не выбрасываю. Особенно вот эти вот коробки из-под яиц. Я вообще мусора нет. Потому что я отходы собираю для почвы, для костров, для золы. Бумага. Так что только пластик, который перерабатывается специально. И все. У меня больше отходов нету. Вот так вот.
А за мусор бешеные деньги дерут, которого у меня нет, нормально. Вот сейчас можно сжечь костер, потому что вот когда уже будет сухо, и будет вокруг вот эта сухая трава, уже нельзя сжечь костер. А сейчас влажно, еще и дождик идет. Я слежу все время. Вот мне надо эти доски сжечь, чтобы у меня были угли. Угли и зола свеженькая. Так, ну еще подложу коробок, а то потухнет. На один большой костер. Даже я не часто это делаю, там несколько раз только в год получается. Когда всякий мусор накопится, палки, я имею в виду всякие доски старые, да бумага. И коробки, и пакеты, и упаковки. Но только чтобы бумага была. Даже чеки. Не выкидываю втулки от туалетной бумаги, коробки. Все. Так люблю на костер смотреть, на огонь. А дождик-то маленький идет и идет. Шумит. Хорошо, хоть день уже увеличился. Хоть можно что-то успеть сделать. Ай, какая красота. Так, посмотрю сейчас, может еще там есть коробки. Еще нашла. Картон там был. Всякие еще от журналов обрезки, огрызки. И вот духи мои закончились. Нарцисс Родригес. Тоже в огонь. Сейчас пошебуршу. Что там есть? Хоть немножко угольков-то. Сырые доски, поэтому очень плохо горят. Только бумага и горит. Так. Эти вот головешки. О. Так, это уже сложилось, а вот это еще нет. Это совсем сырая. Загорела бы, я бы там нашла несколько угольков. Сырые эти доски, конечно, зиму все пролежали дождем под снег. Ну вот уже и темнеет. А температура сегодня была +5, а на днях вообще +7. Это вот называется февраль. Ну ладно, все, буду закругляться. Сейчас костер догорит. Покушаю и поеду домой. Закрыла я уже. Костер погаснет. Угольков немножко вот набрала все-таки. Сейчас они остынут. Я их возьму. Возьму домой. Ой, ну ладно. Пока кушаю, остынут они. Все, я водичкой полила. Порядок.